Россия – это заповедник. Для многих стран на 100 веков промолвил старый проповедник, слегка подняв седую бровь. Россия – это не нахлебник. В России главная любовь. Люби ее, ведь ты наследник. И этот храм заселит Бог. Великие умы, поэты, Демидовы, врачи, балеты. Богата наша Русь на это. Ее одной молюсь заветом. Чего нам за Европой гнаться? Своим умом нужно набраться и сердцем верить в свою мать. Историю не забывать. Довольно ждать решения дяди и действовать свободы ради, раскрыв глаза и все понять. Времени нету больше ждать. Все терпят русские, прощают. На оскорбления молчат, как будто бы не замечают, что за спиною говорят. Стряхни с себя проклятых гадов, не верь, не бойся, не проси. Вдохни. Любовь — это отрада, как было раньше на Руси. Давно все это сделать надо и перестать быть глупым стадом. И будет ждать тебя награда, храни Господь святую Русь. В нашей стране полно народов, с которыми дружить Бог дал. Жаль, что хватает и уродов, и это я не про те народы, про тех, кто родину предал.